входная группа, просторная кухня-гостиная, санузел, сделана закладная под стеклянную перегородку, вид из всех окон на море, спальная зона, отгораживает стеклом, снизу убраны затемняющие стекла и сделала панорама в пол. Из всех окон вид на море. Отдельная кухня 9 квадратов с выходом на балкон. Вид на вертолетную площадку Владимира Владимировича, море и зелень, все.